То, что сейчас происходит, такого типа военной операции, по-моему, мир не видел. С такой плотностью боя и такой ненасыщенностью войсками. Мы разбираем армию, которая в 7-8 раз превосходит нас по численности. Да что ты, черт побери, такое несешь? Слыхали? Вот это сенсация! Оказывается, российская армия ничего не может сделать с украинской, потому как численность ВСУ, внимание, больше аж в 7-8 раз. Замечательно, поразительно, гениально. Мы даже повторим эту шизофрению. И мы разбираем армию, которая в 7-8 раз превосходит нас по численности. Дебил. Вот как? Каким же скотом нужно считать россиян, чтобы городить такое?